завершение Великой Отечественной войны Советского народа. Строчки под стук сердца. Здравствуй, моя Варя. Нет, не встретимся мы с тобой. Вчера в полдень громили мы еще одну гитлеровскую колонну. Фашистский снаряд пробил боковую броню и разорвался внутри. Рана моя жестока. Вот так из трех танкистов остался один. В сутемени въехал я в лес. Ночь прошла в муках. Потеряно много крови. Сейчас почему-то боль, прожигающая всю грудь, улеглась и на душе тихо. Очень обидно, что мы не все сделали. Но мы сделали все, что могли. Наши товарищи погонят врага, который не должен ходить по нашим лесам и полям. Никогда я не прожил бы жизнь так, если бы не ты, Варя. Спасибо тебе, родная. Человек стареет, а небо вечно молодое. Как твои глаза, в которые только смотреть да любоваться. Пройдет время, люди залечат раны, люди построят новые города, вырастят новые сады, наступит другая жизнь, другие песни будут петь, но никогда не забывайте песню про нас, про трех танкистов. У тебя будут расти красивые дети, ты еще будешь любить. А я счастлив, что ухожу от вас с великой любовью к тебе. Твой Иван Колосов. 25 октября 1941 года.